Смотрите, вот, короче, нету пламени вообще. То есть оно вообще, то есть не регулируется. Нажимаю, вот же пламя, да. Нажимаю даже вот L1, нету. И нажимаю L4, тоже еле-еле, вот оно появилось, еле-еле. И более того, оно еще так и мигает. Бывает, что как пропадает. То есть пропало на секунд на там 10-15, потом появилось. То есть на длительное расстояние пропадает. Хотя вот смотрите, L4 стоит, пламя, правильно же? И вот оно, смотрите, как не регулируется вообще. То есть его нет, пропало и все, и нету. Все остальное вроде работает, ну так, а пламя вообще нету. Это то, что, наверное, изначально я и говорил. Сейчас вот стало больше, его просто нету и все. Что это может быть? Пламя нету вообще, то есть дым идет, пламя нету.